Дорогие жители Днепропетровской области, в первую очередь хочу обратиться к родителям, которые на воспитании имеют несовершеннолетних детей. С наступлением благоприятных климатических условий, то есть с наступлением весны, все больше граждан в своих квартирах открывают окна для проветривания и устанавливают москитные сетки для, в их металлопластиковом варианте. При этом не все, а может быть даже многие, не подозревают, какую угрозу при стечении определенных обстоятельств может это представлять для детей. Особенно для тех, за которыми родители не смотрят надлежащим образом. На сегодняшний день уже мы имеем два таких факта. Это в прошлом месяце, в апреле месяце в Широковском районе ребенок выпал со второго этажа, опившись на москитную сетку но, слава Богу, с ним ничего не случилось существенного. Он отделался легкими телесными повреждениями, это всего второй этаж был. На днях в городе Днепро ребенок, пятилетняя девочка, выпала с пятого этажа. Значит, благодаря рядом находящихся, под окном находящихся деревьев, было смягчено ее падение на козырек первого этажа. Значит, девочка была немедленно госпитализирована в лечебное учреждение, к счастью, осталась жива. Значит, как пояснила ее мать, она оставила ее одну в комнате при, при, открытом окне на проветривание. Ребенок, скажем так, не будучи под присмотром, самостоятельно забрался на подоконник и выпал из окна. В прошлом году у нас таких фактов было зарегистрировано 16 16 таких фактов, значит, из них 3 были летальными. Значит, в остальных 13 случаях дети, детям были причинены телесные повреждения разной степени тяжести. Расскажу об ответственности родителей за ненадлежащее воспитание и присмотр за детьми. Значит, за такие деяния административным кодексом предусмотрена ответственность статьей 184 значит по первой части и по второй части вторая часть предусматривает повторное совершение в течение года подобного правонарушения там штрафные санкции от 510 до 1700 гривен помимо этого если э, своими ненадлежащими э, ненадлежащим воспитанием ребенка э, Ребенку причинены какие-то тяжкие последствия, то ли ребенок умер, то ли ребенок стал впоследствии инвалидом, или причинены тяжкие телесные повреждения, то в отношении родителей наступает уголовная ответственность. Это статья 166 Уголовного кодекса Украины. Никакие административные или уголовные наказания не сравнимы с потерей ребенка, с причинением ему каких-то увечий и принесения вреда его психике и здоровью.